Обязательно посмотреть видеоурок 1, 2, 3 и рекомендации по обучению чтению. Ссылки под видео. Буквы Е, Ё, Ю, Я представлены в этом видео сначала в закрытом слоге, потом в открытом слоге. Посмотри на картинку, что на ней изображено. Дама. Картинка подсказывает, какой звук дает буква. Дама. Начинается на звук Д. Значит, эта буква дает звук Д. Послушай внимательно звук буквы Д. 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 Вопрос. Этот звук можно протянуть? Или его нужно толкать, чтобы произнести? Послушай еще раз внимательно звук буквы Д. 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 Чтобы произнести этот звук, нам приходится его толкать. Поэтому при чтении звук толкаем. Знак в скобках точка. Этот знак говорит о том, что звук при произношении только толкаем. Читаем слоги. Ед. Еда. Еда – это то, что едят, чем питаются. Это любое вещество, пригодное для еды и питья. Ед. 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 Следующий слог. Йод, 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 йод. Следующий слог. Юд, Юджин. Юджин – английское мужское имя греческого происхождения. Означает благородный из знатного рода. Юд, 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 Юд. Следующий слог. Яд. Яд. Яд – это любое химическое вещество, которое является вредным или смертельным для животных, людей и природы. Яд. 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 Следующий слог. Дельфин. Дельфин – это морское млекопитающее семейство дельфиновых, отряда китов. Де. Следующий слог. Деготь. Деготь – густая темная смолистая жидкость со специфическим запахом. Изготавливается из коры березы, используется для лечения различных болезней. Дё. Следующий слог. Дюшес. Дюшес – это сорт крупных южных груш. Дюшес – это безалкогольный газированный напиток, лимонад, со вкусом груши. Дю. Следующий слог. Дятел. Дятел – это птица. В большинстве случаев дятлы обитают в лесах. Это лазающие древесные птицы, которые летают, хотя и не очень хорошо. Дя. Читаем слоги. Д. Ед. Йод. Юд.
яд, де, дё, дю, дя. Выучи звук буквы и слоги. Если не успеваешь читать, нажми на паузу и прочитай в своем ритме.